Фильм «Австралия» представляет... Ашка рядом! Скорее же! Не получается! Нет! Ты в порядке? Спасибо вам! Я дома! Здорово! Мы доказали, что параллельный мир есть! Я должна вернуться. Невозможно. Проход закрыт. Ашка будет искать моих родных. Они в опасности. Успокойся. Надо их предупредить. Производство «Фильм Австралия» совместно с телевизией «Польская». «Чародей», 14 серия. Авторы сценария Марк Шоревс и Джон Томпсон. В ролях Збых Трохимюк, Гося Петровская, Брайан Руни, Микела Нунан, Хидер Митчелл, Эндрю Макфарлан, Шиштеф Кумар, Рафал Звеш и другие. Операторы Дэнни Беттерхем и Мартин Макграф. Художник Николас Маккеллум. Композитор Ян Дэвидсон. Продюсер и режиссер Ноэл Прайс. Я не могу здесь остаться. Я должна вернуться. Мы снова откроем проход. Как? Мой отец ученый. Он что-нибудь придумает. Ты уверен? Риана, обещаю, ты обязательно вернешься домой. Что это на тебе? Доспехи создают электромагнитный разряд. Класс, покажи нам. Ладно. Они разряжены. Извините. Что с тобой? Ашка попала в меня разрядом. Помогите мне снять. Вдруг Ашка пройдет сюда. Пойду сниму провод. Риана, считай это каникулами. Ты увидишь мой мир. Он тебе понравится. Ни о чем не беспокойся. С нами ты в безопасности. Что будет с моей семьей? Зачем нам бежать из Клейхила? Ашка сердится на нас. Я покажу это регентам, и все будет хорошо. Нельзя уходить без Рианы. Надо ее подождать. Не волнуйся, Джал. Риана нас найдет. Я возьму волшебные камни. Нет, Арла. Корион сказал, они нас спасут. У нас нет времени. Мы их потом заберем. Чародей, прости меня. Нас обманули. Они подмешали сонное зелье в чай. Мальчик сбежал. Но мы его поймаем. Слишком поздно. Он вернулся в свой мир и взял девчонку с собой. Риана. Где семья Рианы? Не знаю. Найди их. Мальчишка оставил им свою вещь, камеру. Коробка с картинками. Я ее видел. Если мне ее не принесут, вся деревня за это ответит. Эй, вы! Обыщите все и найдите семью Брона. Где ты была? Я хотела забрать волшебные камни, но увидела чародея. Она сказала, Пол забрал Риану в свой мир. Чародею нужна камера Пола. Она велела нас найти. Они идут. Маран, спрячьтесь на сеновале. Что ты задумал? Если камера им так нужна, они побегут за мной. Не выходите, пока нас ищут. Потом бегите в лес. А как же Риана? Пол о ней позаботится. Делайте, что я сказал. Чародей, это Брон. У него коробка с картинками. Ашка? Стой!
В чем дело? Кончился заряд. Дай энергокамень. Чего вы ждете? Бегите за ним. Вперед! Проследи, чтобы его нашли. Пол, можно здорово заработать. Продадим эту историю газетчикам. Девочка из страны чародеев. Риана, ты украсишь первые страницы, особенно фото в купальнике. Алекс, Да? заткнись. Ребята, думаю, лучше все это хранить в тайне, пока я не посоветуюсь с отцом. Ладно? Ну что я скажу родителям? Ведь я сбежала из дома. Катрина, в худшем случае тебя лишат прогулок. А если узнают про Риану, ей не дадут вернуться домой. Ладно, буду молчать. Я тоже. Спасибо. Я знал, что вы поймете. Риана, а как ты обычно развлекаешься? Хожу на охоту. Здесь мы больше этим не занимаемся. Где вы берете еду? В супермаркете. Что это? Большой магазин. Что такое магазин? Сразу все не объяснишь. Это Сидней. Большой, правда? Сколько там живет людей? Миллионы. Сколько это? Больше, чем ты можешь вообразить. Если бы Корион видел это... Брон из деревни Клейхилл направляется в Галати. Он враг чародеев. Найдите его и приведите ко мне. Это отец Рианы. Может, он знает, что случилось с Полом? Я должен найти его первым. Будь осторожен. Вот он. И еще в мире Рианы нет школ. Мне это по вкусу. А как вы узнаете что-то новое? Чародеи говорят, новые идеи опасны. Но если чародеи все запрещают, то как молодой парень может заработать деньги? Ты будешь поражен, Алекс. У них нет денег. Нет денег? Дикость. Мне тебя не хватало. Пол, это ты. Их развесил твой отец. Что здесь написано? Что Пол пропал. Это его имя, Пол Рейнольдс. Не хочу, чтобы меня узнали. Что это за место? Железнодорожный вокзал. Здесь мы сядем на поезд. У вас есть деньги на билеты? Ну, ладно, я заплачу. Я записываю все расходы. Что такое поезд? Чудесно. Здесь много домов. Привет. Меня зовут Риана. А это Пол. Он прокатит меня на машине. У его отца она есть. Молодец. С платформы номер 8 отправляется поезд на Таунхолл, Виньер. Не успеем. Твой дом уже близко? Нет, мы пересядем на другой поезд. Хорошо, я люблю поезда. Пол, смотри! Риана, быстрее! Извините. Осторожно, поезд отправляется. Центральный вокзал. Эй, ты что делаешь? Брон, это Корион. Чародей, спаси меня. Я больше не чародей. Скажи, что случилось с Полом? Пол вернулся в свой мир и забрал с собой Риану. Я не знаю, как ее вернуть. Они уже обыскивают скалы. Надо бежать. Не могу. Я очень устал.
Дай мне твою рубаху. Вот он! Догоните его! Вы же моложе, быстрее! Быстрее! Вдруг чародеи схватили папу? С ним все в порядке, я уверена. Мама, я голоден. Сколько нам еще прятаться? Скоро стемнеет. Тогда мы пойдем в лес. А сколько мы пробудем там? Не знаю. Мама! На 8-ю платформу прибывает поезд из Хорнсби. Это конечная станция. Просим освободить вагоны. Риана! Риана! Алекс, оставайся здесь. Катрина, проверь другие платформы. Я посмотрю на улице. Риана! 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 У тебя проблемы, сынок? Нет. Вы не видели здесь девочку моего возраста, блондинку в зеленых шортах? Нет. Она потерялась? Да. Она не знает этот мир, город. Она иностранка из Исландии. Я сообщу по рации. Как ее зовут? Риана. Риана, а дальше? Не надо. Я сам ее найду. Минутку. Подними это. Что-то болит? Нет, все хорошо. Дай взгляну. Сильный ожог. Откуда он? Ерунда. Как тебя зовут? Пойдем-ка со мной, давай. Пол! Пол! Скажите, где живет Пол? Какой пул? Пол. У него есть сестра, Кристин. Его отец ученый. Не приставай с глупостями. Помогите мне. Я ищу мальчика. Не теряй зря время, они того не стоят. Нашел его на вокзале. Не говорит, как зовут. У него ожог. Думаю, сбежал из дома. Это Пол Рейнольдс. Он пропал недавно в лесу. Почему ты сразу не сказал? Ведь твоя семья волнуется. Ты позвонил домой? Нет, я должен найти Риану. Подожди, мы ее разыщем, это наше дело. Я запишу ее данные. Я вызову врача и твоего отца. Нравится? Да, у нас так не рисуют. Что это за зверь? Дракон. Я бы хотела его увидеть. Где он живет? Отдай! Что это? Это мое, что за вопрос? Можно я куплю мороженое? Нет, это деньги на обед, не проси. Черт, полиция! Бенни, бежим!
Ты создаешь проблемы. Уходи. Не уйдешь, я тебя оштрафую. Я поеду на поезде? Не умничай со мной. Иди домой. Не могу. Это не мое дело решать семейные проблемы. Закон есть закон. Ты его нарушаешь. Иди отсюда. Значит, у Рианы светлые волосы, карие глаза. Она приехала из Исландии. Я всегда хотел там побывать. Интересная страна. Вы теряете время. Нужно искать ее на улицах. Успокойся. Констебль Малет передаст всем по факсу эту информацию. Пей чай. Скажи, где ты пропадал все это время? Нет. Лучше я дождусь папу. Пол, это доктор МакКеллум. Мне не нужен врач. Ты пропадал 2 недели. Надо проверить, как ты, и обработать ожог. Где можно его смотреть? Комната номер 3. А как же Риана? Если мы ее найдем, сразу сообщим. Похоже на электроожог. Откуда он? Не помню. А помнишь, как ты потерялся? Нет. Ничего не помню. Ты в хорошей форме, если учесть, что ты 2 недели провел в лесу. Кто это Риана? Риана? Я встретил ее в лесу. Она из Исландии. Она мне помогла. Значит, что-то ты помнишь. Кажется, да. Вы закончили? Да, она симпатичная. Какое это имеет значение? Успокойся, Пол. Не нервничай. Папа! Кристин! Я думал, я тебя больше не увижу. Где ты был? Ничего страшного, мистер Рейнольдс. Небольшой ожог. Он может ехать домой. Можно вас на минутку? Да. Кристин, подождите меня снаружи. Я сейчас приду. Почему ты сбежал? Папа себе места не находил, я тоже. Я не сбежал. Где же ты был? Не помню. С Полом все в порядке? У него истощение и легкая амнезия. Амнезия? Похоже, Пол не помнит, что случилось. Это его беспокоит. Истощенный мозг создает странные фантазии. Какие фантазии? Пол считает, что его спасла девочка из Исландии. Почему Исландия? Может, ему было холодно? Он должен хорошо отдохнуть. Надеюсь, он выспится дома и все вспомнит. Советую соглашаться с ним. Не возражайте, что бы он ни говорил. Я скучал по тебе, Крис. Откуда ты знаешь, если ничего не помнишь? Можно мне забрать Пола? Конечно. Потом мы заедем к вам и все оформим. А как же Риана? Кто это Риана? Она меня спасла. Не волнуйся. Мы ее найдем и сообщим тебе. Идем. Начинать поиски этой Рианы? Подождите новостей от мистера Рейнольдса. Я сказал врачу, что не помню, что случилось. На самом деле я помню. Отлично, хочешь рассказать? Я не потерялся. Я попал в другой мир. Там правят люди, которых называют чародеями. Правда? Они живут в огромном замке. Надо же. Расскажешь по дороге. Тебе не помешает залезть в горячую ванну и переодеться. Откуда эта одежда? От отца Рианы, той девочки, что помогла мне. Ее семья живет в деревне Клейхилл. Да, У них нет машин, магазинов, денег. правда? Правда? Что Пол скажет в полиции? Не знаю. Нам нужно с ним встретиться. Катрин, мы чуть с ума не сошли. Где ты была? Гуляла с Алексом? Тебе запретили с ним встречаться, верно?
Да, папа. Садись в машину. Чтобы я тебя не видел рядом с Катриной. Дикие прячутся в лабиринте. Чародеи их изгнали за новые идеи. Чародеи действительно живут в замке? Да, попав туда, ты не можешь выйти. Если бы не Риана, я бы пропал. Хочу с ней познакомиться. Папа, давай поездим и поищем ее. Уверен, полиция ее найдет. Думал, никогда не вернусь. Ты снова дома. Будешь обедать? Я могу приготовить. Я научилась варить суп из консервов. Наверное, ты давно нормально не ел. Риана готовила похлебку из угря. Гадость. Где ты был весь день? Что там? Где? Там. А, это... Когда-нибудь ты бы все равно узнал. В действительности я не твой брат. Я электромен. Неудачный продукт инженерной генетики. Мутант. Да, я супергерой. Вот мой доспех. Надеюсь, ты не чувствуешь боли, супергерой? Отец тебя ищет. Ты украл провод. Где он? На горе Лара. Ну да. Вкусный суп? Да, хороший. Правда? Да. Но у мамы Рианы суп получается лучше. Она берет овощи прямо с грядки. У Рианы есть братья и сестры? Пусть Пол спокойно поест. Идем. Приготовим десерт. Понимаешь, Пол многое пережил, но ему нельзя во всем верить. Чародеи существуют? Пол так считает. Вот в чем дело. Ему нужно хорошо отдохнуть. Потом мы выясним, что случилось. Узнай, хочет ли он еще супа. Папа! Я рада, что он дома. Я тоже. Фильм подготовлен к эфиру отделом дублирования телерадиокомпании «Петербург, 5 канал». Перевод Марины Стоговой. Режиссер озвучания Наталья Черкова, звукорежиссер Светлана Анопренко, инженеры звукозаписи Валентина Капитонова, Вера Мельзининова. Текст читали актеры Светлана Письмиченко, Елена Павловская, Александр Самойлов, Валерий Дьяченко. Редактор Елена Федотова.